Здравствуйте! Сегодняшнее видео будет легкой ретроспективой, так как Corsair K100 RGB это клавиатура из 2020 года, а за последние 4 года заводские клавиатуры очень неплохо усовершенствовались и стали интереснее. Поэтому сейчас распаковка, которую не советую пропускать, так как там будут некоторые основные моменты недостатков. И потом уже поговорим, в чем она устарела, а чем все-таки осталась все так же актуальной и интересной. Коробка большая, цветастая, тяжеленькая, что, в общем-то, и соответствует ее стоимости на момент выхода. И на лицевой панели мы можем убедиться в том, что здесь действительно установлены переключатели Cherry Mix Speed Silver. И самое время ее открыть. И внутри, вот первое ощущение было, насколько же она огромная. Здесь есть цифровой блок, здесь есть полноценные функциональные клавиши, куча дополнительных переключателей и крутелок, о которых мы поговорим, но пока что хочется показать, что у нас внутри в самой коробке и в частности кабели. Коробку я убрал, потому что она слишком много места занимает на столе. И вы просто посмотрите, насколько толстый этот кабель. Он нереально огромный, разветвляется на два коннектора, потому что один нужен непосредственно для клавиатуры, второй для USB входа, который здесь есть. То есть для того, чтобы не тянуться к системному блоку, либо же к ноутбуку, вы можете просто подключить один порт USB сюда. Также есть в комплекте мягкая подставка. Насколько я помню, в предыдущих моделях она была жесткой, примагничивается. В общем-то, все вполне аккуратно, да, пользоваться ей приятно, но с ней клавиатура становится еще более монструозной. Просто насколько же она большая. При этом есть инструмент для снятия кейкапов и дополнительные кейкапы, отличающиеся по своей рельефности, что приятно. Клавиатура, основная ее часть выполнена, естественно, из алюминия, и я не скажу, что она прям совсем монолитная. Я не буду прилагать особых каких-то усилий, но вы уже видите, что она ходит и издает некоторые звуки. То есть я не прикасаюсь к клавишам, но уже немножечко гуляет. Уже в названии дают понять, что используются Cherry MX Speed свечи линейные. И кейкапы выполнены из PBT пластика, уже в который раз хотелось сказать ABS почему-то. И стоит обратить внимание на габариты клавиатуры. Вес особо не впечатляет, видели и потяжелее, но ширина 47 сантиметров, и это немало, хотя на первый взгляд кажется, что вполне обычное. Если вас интересуют другие характеристики, то сейчас вы их можете увидеть на экране и прочесть. Первый ее недостаток заключается в том, что она огромная и при этом не такая уж и тяжелая. То есть, да, это алюминий, но недостаточно толстый для того, чтобы быть абсолютно монолитной. Как уже в распаковке показывал, некоторые звуки клавиатура издает. И если вы ее просто кладете на стол, не пользуясь подножкой, то все в принципе нормально. Все равно есть некоторые звуки. То все глобально нормально. Но если вы ее поднимаете на подножки, то всех звонов становится сразу же больше. И это для ее стоимости, которая, 300 плюс долларов, будем говорить так, даже на сегодня, когда она вышла, стоила еще дороже, это уже не особо хорошо. Не переживайте, я дам вам нормально послушать, как она звучит. Второй ее недостаток заключается в самих свечах. Опять же, относительный, потому что изначальная задумка была в том, чтобы геймерам экономить максимум количества времени, чтобы реакция была максимально быстрой, поэтому ход клавиш до срабатывания 1,2 мм. И беда в том, что полноценный ход в клавиши 3,4 мм, то есть он близок к стандартному. Это относительно стандартная сила нажатия, регистрации нажатия 45 грамм. И из-за этого, когда вы просто держите клавиатуру в руках, вы можете случайно что-то зажать. То есть буквально совсем чуть-чуть необходимо нажать для того, чтобы у вас уже побежала строчка на экране. И это не совсем нормально. Это можно было бы решить, опять же, несколькими способами. Либо же она полностью уже тогда короткоходная была бы, либо же сила нажатия, хотя бы 80 грамм. И тогда она бы просто не проседала под весом ваших пальцев, не срабатывала бы.
И это вот два таких досадных нюанса, которые с учетом ее стоимости можно уже называть к недостаткам. Ну и впрочем, раньше клавиатуры были от А брендов значительно более косячные, поэтому это можно простить. Дальше начинаются плюсы, и они, конечно же, есть и отчасти спорные. Во-первых, это мягкая подложка перед клавиатурой. Я ими никогда не пользовался, мне всегда было комфортно. Вот так класть руку фактически на стол, ну на коврик в моем компьютерном столе, это нормально. Здесь она есть, и она нормальная, потому что мягкая, не просто какой-то там пластик. У нее хорошие крепления, потому что это магниты на пластике, силиконе, то есть в общем эта штука все равно немножко адаптируется под высоту вашей клавиатуры. И да, для многих это просто must-have, они готовы простить многое за то, чтобы у них просто была нормальная подложка. И такой тоже сомнительный, такое чувство, что я уже выискиваю просто здесь какие-то преимущества, хотя на самом деле все не так уже и плохо. Это дополнительный блок клавиш, которые в фирменном приложении вы можете настроить под себя под какие-то макросы. Также встречаются они далеко не в любой клавиатуре, поэтому уже это однозначный жирный плюс. И также кому-то важно, чтобы подсветка была в том числе и на пространство, которое находится рядом с компьютером. Я люблю минимализм. Если я уже и работаю вечером, то у меня есть основной источник освещения, теплый, как правило, и все. Мне он должен освещать все, не добавляя ничего лишнего. Здесь эта боковая подсветка присутствует, кому-то она нравится, но для кого-то это тоже станет очень важным параметрам. Ну и есть куча дополнительных клавиш. Есть колесо регулировки громкости, что тоже приятно, но я бы воспользовался уже каким-нибудь отдельным удобным диском регулировки громкости, который работает либо же по Bluetooth, либо же через USB Type-C. В итоге все, у вас маленькая аккуратная клавиатура и отдельно этот регулятор, которым удобно пользоваться. Есть еще один как джойстик, тоже вы, возможно, найдете для себя ему применение. Но все же как-то в клавиатурах начинается все со свечей, с самой базы. И здесь это спорно. Опять же, неплохо. Если бы это еще и звучало бы все красиво, то да, у меня бы уже было бы больше каких-то приятных впечатлений. В принципе, и послушайте, как она звучит, и там уже продолжим. Весь итог можно подвести к одной фразе. Данная клавиатура морально устарела. Ну, к сожалению, так уж получается. Современные клавиатуры, как правило, намного более универсальные. То есть есть какая-то доска, которая похожа на многие другие доски. Если вы захотите что-то изменить в ее виброзвукоизоляции, вы сможете легко это сделать, докупить себе какие-то прокладки, сделать все то, как вы сами захотите. Здесь такое сделать будет очень тяжело, и сама по себе доска, она уже косячная, потому что ей не хватает жесткости по сегодняшним меркам. Менять свечи, менять кейкапы, как-то все это модернизировать, но смысла особого нет. И вопрос цены. Если бы мы там говорили про $100, то да, тут можно было бы как-то говорить, что ну зато ж, посмотрите, есть дополнительные клавиши, есть крутилка громкости, есть еще одна крутилка, есть поставка, все, супер, вот, зачем вам какие-то непонятные, условно говоря, бренды. Но нет, здесь так не работает. Ты уже хочешь получить завершенное полноценное устройство, в котором все хорошо, все замечательно, но ты этого не получаешь, увы. И поэтому я сейчас балдею от современных клавиатур, когда ты смотришь на модели за $100, и они прям вызывают у тебя восторг. Здесь того восторга нет. То есть еще, наверное, как для меня такая проблема, она воспринимается слишком обычный. То есть тот звук, который она дает, он обычный, цвет, дизайн, оно все как-то вот очень простое. И
то, куда ее вписать. То есть современные, компактные, более компактные клавиатуры легко вписываются в небольшой какой-нибудь рабочий стол. Здесь уже подразумевается, что у вас будет стоять 2 или 3 монитора, огромнейший стол, вы будете ездить туда-сюда, влево-вправо. Но так она огромная, все, ты ее поставил на стол, вот тут у тебя кружка стоит, вот тут у тебя мышка, и вот все, окончание стола, грубо говоря. То есть очень много нюансов, но все равно, наверное, на свой 2020 год она была интересной и очень даже интересной. А если после такого прям очень сильно хвалебного обзора вас она заинтересовала, вы прям захотели ее приобрести, то по ссылке в описании сможете найти. На этом у меня все. Вам большое спасибо за просмотр и до скорых встреч.